Доброе утро всем. Вот причина звука завихрения. Видите, как только на какое расстояние только заходит у нас окошко на резинке. Здесь он практически где, вот тут не заходит. На предыдущих машинах у меня вот посуда, по-моему, даже заходила. Окошко в резинке. А здесь вот минимальный зазор. Поэтому оттуда и выходит звук завихрения. Если бы еще сильнее вот эти резинки были бы поболее, вот эта часть поболее была бы, то у нас звук завихрения не было бы. Вот оттуда дует, считай, смотрите. Вот это место как раз вот, она практически не заходит. Практически. Вот оттуда все и дует, короче. Здесь нормально прижимает, здесь нет. И этот угол совсем не прижимает вам.